Так, получили посылку еще одну. Так, явно, что кабель. Так вот аккуратненько сбоку откроем. Вот здесь сложно вот еще. Так, вот нашел два кабеля. Посмотрим. Это кабеля к Asus или к Acer. Сейчас проверим, что в этих кабелях. Тут не указано смотреть в личном кабинете. Так, в общем, вот такой у нас штуки. Скорее всего, у вас Acer для Acer. Судя по всему, это Acer. Все, если будут какие-то вопросы, спрашивайте в комментариях. Все, обязательно отвечу. По качеству там, поставил, не поставил.